Всем привет, с вами Пиксел, и мы продолжаем играть в игру под названием Зуба. И сегодня вы видите на экране Змею Арис, это значит, что сегодня мы поиграем как раз за нее. Ну и я выскажу, так сказать, свою статистику, да, по поводу игры на Змею Арис. Особенно в последний день мне очень понравилось, в кавычках, конечно же. 1400 не взял, не хватило буквально там 20 рейтинга, 25, наверное. Загорел конкретно, но это уже другая история. Отправимся в сложные бои и вам расскажу, как это все было. Чисто вот, знаете, играл, были стандартные бои и были командные бои. Ну, а потом уже с кланами я там поиграл отдельно. В общем, в чем суть? В стандартных боях, блин, походу я сейчас тут, конечно, развалюсь, наверное. Сейчас, будем красивенько стараться играть. Какой красивенько, да, сейчас меня всех убьют, потому что лута нету. Ну, в общем, стандартные бои, что это было? Было 10 боев. Было 10 боев. Из этих 10 боев я вместо того, чтобы драться... Так, погодите, пока что нужно подождать немножко. В общем, было 10 боев. Да какого он это делает постоянно? Ну, меня уже задолбал. Ну, серьезно, посмотрите. Смотрите на Никса, ну что... Ладно, проехали, просто проехали. Ну, конечно, жираф мяхает. Давайте лучше постым, я просто расскажу, потому что я заманался. Итак, стандартные бои, что это было? Я примерно из 10 боев, 5 боев попал в конец, в конец боя, и там осталось 3 противника. И эти 3 противника, точнее, не 2 противника, и я. Эти 2 противника вместе, вдвоем атаковали меня одного. Причем спокойно атаковали. Пофиг уже на поражение. Вот честно скажу вам, ребят, просто пофиг. Там такие бои, сейчас вы сами все видите. В общем, эти противники чисто вдвоем атаковали меня одного. Целенаправленно, намеренно. О чем это говорит? И именно вот 5 боев подряд. Ну, не 5 боев подряд, там из 10 боев это было 5 боев. Это там, где я дожил до конца, понимаете? То есть, возможно, там все бои были такие. Тиминг. Вот ребята просто стимились, заходили в бой по отсчету и вот так вот играли. Почему? Ну, потому что они не могут сами там... играть нормально, поэтому они делают вот так. И это печально. Из-за этого я сгорел в соло-боях, пошел в командные бои. Ну и как бы в командных боях было тоже все эпично, потому что игроки на 15 уровнях до сих пор не научились играть в игру. И это печально, потому что они до сих пор в командных боях бегают фиг знает где. Вот я, к примеру, была ситуация, мы деремся в центре карты, Луи убежал вниз карты, в кусту сидит. Как бы вот. И вот таких вот игроков было прям тьма. К сожалению. А потом играл с кланами, и там вообще забейте. Просто нас окружали по 3-4 сквада и разваливали. Ну, это нет слов. Ладно, погнали, теперь нормально сыграем. Бой. Ну, я сгорел, короче, вчера. Конкретно. И понял, наверное, золотую истину. Ну, нафиг. Я не хочу так страдать ради этой игры без баланса. Пусть страдают те, кто хотят. Лучше играть в свое удовольствие, наслаждаться игрой, персонажами там. И все такое, чем страдать. Вот что я могу вам сказать, ребятки, по итогу. Хотя каждый раз, наверное, одно это говорил и буду говорить. Вот смотрите, сейчас хамелеон опять вытянет у меня аптечку. Самое интересное вот то, что хамелеоны, они как-то эту аптечку лутают за полсекунды, как и никсы. Вот мне это поражает больше всего. Не понимаю, почему они это делают. Ну вот видите, да, мозг и мозга нет, но он лутает аптечку. Лута никакого не было, но главное залутать аптечку. Вот ничего не важно, только аптечка и все. Остальное никому не нужно. Он, Лизи с кофе, и вот такого вот полно. Я уж молчу про 13-х левелов на никсах, которые играли чисто через бочки, через инструменты. Это просто забейте. 13-й левел никс. То есть я 14 змею должен драться, а он в бочке сидит. Ну вы понимаете, да? Ай, печально это все, печально. Не игра, а какая-то фигня. Вот реально творилась вчера. Ну, это конец недели, все хотели рейтинг добить, наверное, из-за этого. Хотя, когда бы взял бачка, так, знаете, ну, задоминировал. Ну, правда, опять же, это была ситуация такая. Если бы не было такой ситуации, вряд ли бы я задоминировал. Как не больно. Вот я сейчас ошибку делал, такое не надо делать, но... Ну, кстати, видите, наперед бахнул, нормально получилось в итоге. Ух, лута нет, как всегда, все прекрасно, как всегда. Интересно, что это за мышки Луи тут стоят? Очень интересно. Очень. Это либо баг, либо это реально... Ну, что-то мне не верится в это.
Так, ну смотрите, Брюс 16, ну как бы, видите, да? А вот вчера это вообще было забей, просто каждый бой там 17 чел на рандоме просто выстрелил в меня. Да за что так мне везет, а? Что ж такое везение дикое сегодня? Ух, ну вчера было тоже весело, эпично. Поэтому не знаю, что будем делать, ребят. Ой, что-то я не то сделал, ну ладно. Лиська, наверное, такая, что ты делаешь? Прекрати, змея. А у нее же там хил, она же отхилится, ей же пофиг, да? Ну да, а я аптечку потерял. И фулл хп. Так и играем. Молодец, молодец. Вот, кстати, это проблема змеи, не хватает очень сильных хпшек. Вроде бы она, знаете, такая сама по себе очень дамажная, способная сносить очень много хп. Но по итогу она просто отлетает за одну плюху. Ага, сейчас, Брюс. Минус укол Адреналина. Минус я. Да. То есть, до того, как меня Брюс убил, его никто не трогал. Как только он меня убивает, все такие, надо убить Брюса, и вылетаем в него, да? Вот что это было? Вот как это называть? Блин, змея, конечно, вот знаете, я могу сказать, она не имба. Она далеко не имба. Я начал думать по поводу того, чтобы ее немножко подкорректировать. В плане командных боев. Вообще для командных боев я сейчас думаю немножко на другую мету. Знаете, у нас есть такой параметр в игре, как дальность у гранат. И вот персонажи, которые кидают тройные гранаты, наверное, для командных боев стоит подстраивать дальность на максимум. Про дальность и радиус КД. Ну ладно, КД тоже. Вот КД с радиусом поровну, а дальность на максимум надо делать. И за счет этого вывозить. Потому что очень сильно не хватает дальности. Конечно, он попал. А что бы ему не попасть, да? Догорит, как думаете? Я просто не знаю, мне кажется, Никс там сидел и ждал, пока я добью. Но этого не было. Вот опять, пол хп нет, лута особо тоже нет. Один дробовичок, но с дробовичком, кстати, сейчас можно повеселиться. Вот так вот. Ну, вот что это за урон? Такой мы слабенький, по слону проходит, а? Жесть, слон с сандалями. Да-да-да, конечно, слоник. Так и на тебя и повелся. Обойдешься. Зона идет у нас на лед, ну, как всегда. Прекрасная зона. 16-й Никс. Как в это играть? Как в это играть? С легендарным. Ну, конечно, а что не с легендарным-то, да? Ну да, через полкарты я его даже не вижу, нужно стрелять. Ну ладно. Генри, добыча. И тот меня продамажил. Да что ж вы такие все дамажные, а? И убежал. Вот сейчас он отдаст аптечку кому-то другому, но не мне. Опять он попадает, конечно же. Да блин, да куда ты... Вот в чем логика была в ту сторону идти? Я не понимаю, ну зачем ты в ту сторону пошел? Ой. Знаете, уже привык наперед стрелять на змее, потому что ну, это реально преимущество дает. А этот чел просто берет, идет в зону. Логика. Как же не душно. Я еще живой. Это успех. Чисто вот играю на выживание. А, Никс с легендарным дробовиком, понимаю. Точнее, с луком. Да как вы достаете-то? Ну почему-то... Вот его сзади бьют, он меня атакует. Ну серьезно, ну ты чел, ну ты вообще нормальный, а? Ну пофиг вообще. Ой. А, это опять тот Никс. 16. Ну, понимаете, да, чел 16-го Никса с бочкой играет. Нормально. Хотя, может, он ее выбил, в принципе. Недушный Никс. Осталось 7 противников, он что-то душит меня. Так, надо валить куда-то. Надо что-то придумать. Ага, все, он вроде бы проскочил налево. Теперь мне нужно проскочить направо. Лута вообще никакого нет. Я пытаюсь тут долутаться хоть немножко. Аптечек уже тоже не осталось. Не знаю, как будем сейчас сыграть вообще. Знаете, что я делать стал на змее? Я брать начал косточку в стандартных боях, потому что реально она хилит. Она реально позволяет, ну, проживать змее намного дольше, чем то, что у меня есть. Так, ну, видите, да, уже за текстуры пробивают. Ну, вообще нормально. Ну, просто чел... Ну, за что? Ой. Кстати, на Никсе тоже играл. Заметили, вообще слона никто не трогает. На Никсе играл тоже. Ну да, и Никс имба. Очень много себе позволяет. Очень жесткий, очень сильный. И такой персонаж, вот как Никс, он может такое делать, что ни один другой персонаж просто не может делать. Я забыл опять на змее Айрис поставить радиус, поиграть в командных боях. Ну да ладно. Ой, сейчас сюда прибежит целая куча вот этих неадекватов. Надо валить отсюда этого бота поскорее. А то драться за легендарного бота в сложных боях это себе дороже.
Поверьте. Хотя все вы это знаете прекрасно. Только, наверное, драться можно в легких боях и в командных еще. Так, куснули. Ну, конечно, меня на полкарты оттолкнул. Логично же, да? Логично. Так, там кто-то еще один бегает. Ну вот, Бэшклюб — это проблема игры. Ничего с этим не сделать. Он 13-й Никс опять, видите, да? 13-й Никс уже на 1200 рейтинга. И вот они так играют. Для них это норма. Типа так и надо, понимаете? Типа так и надо. Блин, ну бака такие гранаты. Я буду держать дистанцию до последнего. Так, все, задержался, отлично. Не знаю, можно попробовать, конечно, бака добить. Но мне страшно. Он играет без тройных гранат. Это большой плюс для меня. Не для него, конечно. Потому что я от его гранат очень изи уворачиваюсь. Все, домой. Ух. Ну, бак либо был не очень игроком, либо просто сборка у него была очень странная какая-то по всему остальному. Так, ну, теперь план очень простой. Спрятаться. Очередные... Ну, вот как же они бесят. А вот если бы не дрались, можно было бы изи занимать там топовые места. Почему? Потому что, ну, адекватные игроки не всегда займут топовое место. Да, вот эти бэшклюбы, они просто сидят. И за счет этого поднимаются повыше. Ну, потому что их сложно словить в бочку. Я сейчас буду специально его караулить. Конечно, может это в минус мне выльется. Опять же, знаем эти мы все приколы. Битва на краю зоны, это вообще забейте. Очень, особенно в командных боях. Вот никогда битва на краю зоны не принесет вам пользы. Если вы не находитесь в центре этой зоны. Да? Ну или поближе к центру, где-то вот здесь, вот, а челики вот здесь, вот, да, другая команда. И вы их убиваете спокойно, они горят в зоне, пытаются резать своих союзников, умирают, а вы снова накидываете гранатки, и, короче, все красиво получается. Вот так вот, да, если вкратце. Что-то Бэшклюб не хочет вылазить. Ага, вылез. Опа! Не ждал, да? А это тот Никс, уйти какой, а? Бэшклюбчик. Кстати, видели, сколько ему урона снес дробовиком? Хотя там, наверное, армор был, да? Ну вот такие вот игроки играют в игру. Ну, это, блин, это просто то, что дали разработчики такую возможность. Если бы такой возможности не было, они бы так не играли. Опять же, раньше зубы было лучше, когда не было инструментов. Мое личное мнение. Смотрите, сейчас прыгнет, смотрите. Ой, еще бочка не затащила. Как такое могло быть? Ужас-то какой. Еще один бэшклюб. Ой, сейчас будем специально хейтить. Кстати, посмотрите, 3 противника осталось, пока я там стоял. Офигеть. Я даже не знаю, где они. Джейд с бицепсом. Понимаю, Джейд. Понимаю. Так, надо бы, конечно, пробахать. А что она делает? Что же делает Джейд, я не понимаю. Кто-то понимает, я не понимаю. Джейд, ты что делаешь? Джейд, ты что делаешь? А, она умерла, понял. Я только что убил 16-ю Джейд, она мне нанесла 0 урона. Как вам? Ну, вот такие вот странные, неадекватные игроки встречаются в этой игре. Почему нельзя было нажать активный навык и добежать и убить меня? И кто-то знает? Я не знаю. Странно, но вот такая вот ситуация. Наверное, возможно, Джейд подумала, что не сможет это сделать, потому что у меня был первобытный инстинкт, и она слишком замедлялась. Возможно, по этой причине. Возможно, она боялась хамелеона. Не знаю, короче, какая причина была на самом деле у этой Джейд, но вот так вот она поступила. Ну, кстати, вот видите, да, почти дошел, почти. Но не судьба. Хотя надо бы хотя бы 1400 на всех держать. И лутать по 100 гемов в 2 недели. Это красиво, это прекрасно, потому что это более 2000 гемов, если фулл персы. Надо будет как-нибудь до этого дойти. На этом все, ребятки. Вот такая вот змея Айрис. В принципе, неплохая, но, как вы видели, если душат, то все, это конец. Если не душат, и ты дерешься 1-1, то это изи победа. Потому что, ну, она такая, знаете, как панда. Ей нужно отступать и дамажить. Отступать и дамажить, и будет все красиво. Но, опять же, все познается в тестах, все познается в игре. А наша игра немножечко меня бесит, к сожалению. На этом все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, оставьте свои комментарии. Не болейте, не скучайте. Всем пока-пока.